Что за хор певал у Яра, он был пишей знаменит. Соколовская гитара до сих пор в ушах звенит. Эти строки были сложены в конце 19 века. Нет знаменитого Яра, Стрельни, куда съезжали со всей России послушать пение цыган, полюбоваться их пляской Пушкин, Толстой, Фет, Лесков и Александр Блок. Когда-то гордый и надменный, теперь с цыганкой я в раю, и вот прошу ее смиренно, спляши, цыганка, жизнь мою. То кружится, закинув руки, то поползет змеей, и вдруг вся замерла в истоме скуки, и бубен падает из рук. Из Петровского парка берет начало Москва цыганская. Здесь впервые зазвучал хор Ильи Соколова. Об Илье Соколове современники писали: в нем демон, он пламя, молния, не человек. В подвале дома, где когда-то находился Яр, открыт небольшой ресторан «Золотая подкова». Как и полтора века назад, здесь поют и танцуют цыгане. Но это уже другие цыгане. Судьба Надежды Золотаревой связана с историей Петровского парка. Здесь прошло ее детство. В хоре работали ее бабушки. Тогда не было высотных домов. Стояли одноэтажные домики, где жили цыгане. Одевались они строго, по-европейски. Не было пестрых юбок. Но шали были неизменной деталью костюма. Отчего ж так быстро пронеслась? Да неужели теперь я умираю? Да не спою для вас в последний раз. О, друг, что звучишь везде, еще не время плакать надо мной. Ну, жизнь прошла. Мы не случайно оказались в этом разрушенном доме.
Это все, что осталось от цыганских ресторанов Петровского парка. Вот здесь раньше был ресторан «Аполло», филиал «Яра». И в этих стенах звучали прекрасные голоса примадон цыганских хоров. К сожалению, не сохранилось их записей. Они живут только в воспоминаниях потомков семьи Золотаревых, Шишковых, Ромлебедевых. Пели цыгане в хорах русские песни, но вкладывали в них свой темперамент. Аристократическая Москва восхищалась цыганами. В усадьбах помещиков и дворян распевали цыганские романсы, учились плясать под цыган. Семиструнная гитара стала любимым инструментом почти в каждой семье. Парк богат историями о примадоннах хора. В середине 20-х годов 19 века вся Москва восхищалась цыганкой Таней. Они писали. Но вот гремящий хор внезапно умолкает, и Таня томная одна теперь слышна. Ее песнь грустная до сердца проникает, и страстную тоску в нем шевелит она. Бледна, задумчива, страдальчески прекрасна. Пушкин часто бывал у Тани и воспевал ее красоту. В день свадьбы он приехал к ней и попросил что-нибудь спеть на счастье. И запела Таня. Ах, матушка, что так в поле пыльно? Государыня, что так пыльно? Кони разыгрались. А чьи-то кони? Кони Александра Сергеевича. Громко зарыдал Пушкин. Ах, говорит, эта песня мне всю внутрь перевернула. Она мне не радость, большую потерю предвещает. Здесь звучал голос знаменитой Вари Паниной. Современники вспоминают, что она пела голосом почти грубым, напоминавшим бас, совершенно не женским. Грусть в ее песнях была бесконечной, безысходной. Во мне душа трепещет и пылает, когда к тебе склоняюсь головой. Я слушаю, как дивный голос твой томительно журчит и замирает, как он кипит веселый и живой.
Даже вас, дитя мое, стыжусь своих я слез. Капризная, упрямая, о, как я вас люблю. Последняя. Нельзя тогда внимать без восхищения напеву чудному взволнованных страстей. Нельзя не чувствовать музыки упоения, не откликаться ей всей силой своей. Поют, и им душа внушает эти звуки. То страшно бешен, то жалобны они. В них все, и резвый смех, и голос томной муки, и ревность грозная, и ворожба любви. Мы встретились с тобой, но, может быть, жизнь может нас с тобой разлучить. Былого не вернуть, о, мой любимый.
не было ты, меня не позабудь. Ночь в одиночестве безмолвна, помни обо мне. Шумный день забот суровых пол, если горе ты узнаешь злое, помни обо мне. Если будешь счастлив ты с другой, помни обо мне. Но не страшна разлука для любви, и ночью мы с тобой совсем одни. Воспоминания песнями свинят, и нас вернут на много лет назад. Ночь в одиночестве безмолвна, помни обо мне. Шумный день завод суровых полный, помни обо мне. Если горе ты узнаешь злое, помни обо мне. Если будешь счастлив ты с другой, помни обо мне. Вечерний час, летний зной, не забывай меня, друг мой, не забывай, не забывай меня, друг мой. Ночью, когда сон смыкает веки, помни обо мне. Если мы расстанемся навеки, помни обо мне. Обветренную босоножкой смела, смешливо и смугла, она под барское окошко сплясать и погадать пришла. Цыганская песня рождала иллюзию счастья. Длятся часы задушевные пение, словно волшебный таинственный сон льет нам минутное жизнь забвенье. Было время, писал Лев Николаевич Толстой, когда на Руси ни одной музыки не любили больше цыганской. Когда любить и слушать цыган и предпочитать их итальянцам не считалось странным. Oh.
Небо открывается только в песнях, которые томно, огненно поют цыгане. И когда звучало не вечернее, он говорил: это степь, это 10-й век, это не свобода, это воля. Эти стены хранят прошлое. Голоса цыган Петровского парка прожигали душу святым огнем. Вот вздох любви, вот тяжкий стон разлуки, вот тихая молитва, вот слеза, вот звонкая надежда лепетания, вот ревность и глухое клокотание, вот дикого отчаяния гроза и бешеных проклятий скрежетания. Цыганский быт и нравы старые, как песни те, что мы поем, под рокот струн, под звон гитары, жизнь прожигает. Зря живет человек. Сегодня весел с вами я, цыган, а завтра нет меня, уйду от вас. Не вспоминайте меня, цыган, прощай, мой дом, пою в последний раз. Не вспоминайте меня, цыгане, прощай, мой там, пою последний раз. Цыганский табор.
довольно мне в разгуле жить, что в новой жизни ждет меня, не знаю, а в прошлой ни о чем жить. Прощаюсь нынче с вами, я цыган, и к новой жизни ухожу от вас. Не вспоминайте меня, цыгане, прощай, мой дар, мою последний раз. Не вспоминайте меня, цыгане, прощай, мой дар, мою последний раз.